Еще одна распространенная причина стука в заднем амортизаторе на Passat B5 GP+ в кузове универсал — это изношенность опоры верхней заднего амортизатора. Как видно, есть осевой люфт и вертикальный. Это при том, что верхняя гайка зажата до конца по резьбе на штоке амортизатора. Поэтому желательно, если меняете задние стойки амортизатора, то менять также и верхнюю опору амортизатора. В новой верхней опоре также присутствует люфт, но он очень небольшой. И это связано именно с конструкцией самих опор, так как внутри, как и в старой опоре, так и в новой опоре, находится дополнительный сайлентблок, который со временем приходит в негодность.